Гром среди ясного неба. Я люблю тебя, Сара. Какого черта? Отойди от моей жены. Неплохо. Лучший друг становится любовником жены, а муж ищет утешение на стороне. Таковы плоды сексуальной революции. Иногда супружеская жизнь похожа на собачье дерьмо, которое ты никак не можешь отскрести со своего ботинка. Чем закончилась эта история, вы узнаете, посмотрев грустную комедию «Спи со мной». «34-35. Я беременна». «Что?» «Зови!» «Тормози!» «Что случилось?» «Он женится! Малышка беременна!» «Матильда?» «Достал я твой проклятый укроп! Подавись!» «Я сделаю аборт. Я уйду от него». Все, пройдите, пожалуйста, в приемную. У него я рожать не буду. И я не буду. Ты готов за нее умереть? Я твое спасение, детка. Нам нужно поговорить. Это моя жизнь, и не лезь в нее. Стой! Линда Фьорентино и Дэниел Болдуин в триллере Джеймса Лэмма «Вред тела». Настоящую свежесть жуйте Orbit Winter Fresh. Это уникальная комбинация по-зимнему свежего вкуса и защиты от кариеса. Orbit Winter Fresh. Новый Дирол Вайт. Лакомый кусочек для белозубой улыбки. Существует такой вещи, как сексуальное проклятие. Ты бы тоже в это поверила. Только потому, что твой муж умер в брачную ночь, когда вы занимались любовью? С парнями, в которых я влюблялась, всегда что-то случалось. Привет, Энни. И это просто ужасно, потому что он мне очень нравится. Кейс, Кейс, что ты там делаешь? Курсанты, равняйсь. Смена. Вольно. Курсанты, я понимаю, что последние несколько дней в Академии было невыносимо скучно. Это все из-за отсутствия сержанта Ледбеттера. Однако, пока я думал, что сержант Ледбеттер болен, он делал наши улицы безопаснее, осознавая, какая опасность угрожала нашему городу. Разойдись. Хорошая черепашка. Умница, молодец. Принеси мне шарик. Давай. Иди, принеси шарик. Сэр, мы с ребятами вернулись на каток, чтобы забрать это. Это наша победная шайба. Мы хотим, чтобы она была у вас. Вы ее заслужили. Режиссер Тамара Совчи, звукорежиссер Андрей Чуилин, перевод Марии Гончарской, редактор Татьяна Чентурия. Текст читали Анна Каменкова, Олег Форостенко, Александр Клюквин. Thank you.
завод. Вольною птицей я верю в небе, мне повезет. Ясное небо, я растворюсь в его глубине. Белая птица, вольная птица в прекрасном. Было бы проще, но каждый год.